наш самолет. Добро пожаловать! Вы... Служить пирожкале не суждено тебе и мне. Служить пирожкале в удивительной стране. Ты будешь весить. Ну посмотри на себя. Вкусный, много кири, тюльпанов роз, много кири, конфет, пелена, но еще больше в мире говна. На чистом... Как я попал сюда, здесь не то, что на гражданке. Ну-ка, начисть, дедушки ботиночек! Гражданке жизнь снаружи и с изнанки сам попробуй изучить. Эй, дух! Ну-ка, начисть, дедушки ботиночек! Я устрою службу коричневых войск. Много кири, тюльпанов роз, много кири, конфет, пелена. Приезжаю к нам туристы, я сказал, вот говнист. Ой-ой-ой.
собою не смывает. Ой-ой-ой, говновоз, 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 подгоняй-ка поближе насос. Заварика черпалу свою и включай посильнее струю. Говночист, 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 должен быть закаленный в Ты что? Кашу мало ел! Ну-ка соберись! Булочка сосискую, чай, бутерброд. Под наркотом я равно говновоз. Ой-ой-ой, шофёром не таксист, а вонючий говночисто. Ой-ой-ой, за 3 сотенных бумажки на селе возил какашки. Ой-ой-ой, и скажу вам, чтоб вы знали, ох, и много же вы насрали. Ой-ой-ой, говновоз, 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 я чистю говна от колес. Если даже духами обдать, все равно продолжает вонять. Говновоз, говновоз, не очистить говна от колес. Эй, дух! Ну-ка начисть дедушки ботиночек! Меньше запах, ой, Говяшки ждут тебя, салага. сердце как сафон, напустит столько вони. Ой-ой-ой, роты стали есть. Говновоз, говновоз. Тонет душа. Говночист, заклинатель говна, нужен людям во все времена. Шевели копытами, салага! И венчают нам туристы. Юность сапога пропала. Ой-ой-ой, по улице пройдется и бананом обожрется. Ой-ой-ой, и такая вот зараза серит Здесь не то. Ой-ой-ой, жопу пальцем вытирает, а собою не смывает. Ой-ой. Раз, два, три, колесико протри. Эй, дух! Ну-ка начисть дедушки ботиночек! Говновоз, говновоз, не очистить говна от колес. Ты тут крутишь? Стит! Дух мерк! Говяшки ждут тебя, салага. Я не знаю, как там запах, может у них поменьше запах. Ой-ой-ой,
Ты что? Каши мало ел! Ну-ка соберись! Ой-ой-ой-ой. Повешен начал, надо срать полегче. Ой-ой-ой. Дядюшка Ботинок! Но откуда что вернем? Заклинатель давно нужен людям во все времена. Приезжают к нам туристы, я б сказал, народ говнистый. Ой-ой-ой, вдоль по улице пройдется и бананов обожрется. Ой-ой-ой, и такая вот зараза серит мимо. Пришло время пирожкового обеда! Булочка с Пальцем вытирает. как бутерброд. Ай, мой живот! Подгоняй кровь, доставай журнал свой. Не включай посильнее Как бутерброд. до ночи, должен быть закаленный плечист. До ночи, заклинатель, да нам нужен людям во все времена. Эй, дух! Розита, что ты тут делаешь? Я приехала к Тимошке на свидание, а этот пирожкоед запер меня в этом сарае. Однако я узнала, как нам спастись. Сперва заправь генолед, затем ты должен будешь проникнуть в секретный ангар и уничтожить пирожковый излучатель. Как заправишь генолед, я отдам тебе волшебную банку. С ней ты должен будешь сходить на турник, но без Тимохи. После чего заклятие Тимохи спадет, и все солдаты вернут прежний облик. Жду тебя, салага! А теперь держи банку, иди на турник. Ой-ой-ой, говновоз, говновоз, говновоз. Чистый говна от колес. Если даже Эй, Шер! Опять ты напрокал! Пропади моя тоска. Поди моя тоска. Еще раз вижу, что ты злой. поменьше запах. Давно счищаю черпачком от тех, кто какал за толчком. Я за 3 сотки уточком лью нечистоты за бачком. Качнул с утра с десяток тонн струей, очистил таксофон. Хоть и воняю говнецом, но закалист я и силен. Коряшки плюс саки, вот это тот смрад. Я в чанзила погружаюсь и буду весь вонять. Ассенизатор не можно зловоние источать. Ща я наркозом накачаюсь и буду снова кал качать. Дружочек, открой ротик. Смотри, какой вкусный пирожок. Дядюшка! Мой долг — держать оборону, пока мои друзья спасаются. Ну уж нет, дружище, куда собрался? Мы тебя ни в коем случае не оставим. Мы будем кружиться здесь рядом!
успеть спасти тебя! Вкусный пирожок! Вот ты даешь. Смотри, какой вкусный пирожок!